в 2019. Ура, ура, ура! Едем, вот банда какая, а! Смотри, все такие нарядные, мощные, крепкие. О! Парень с дощатыми полами. Все, ура! Ну, погнали. Все, у нас теперь будет видео, дофига. Ну так. Я память освободил. 4К? 4К. Все, едем. У нас первый застрявший. Погода великолепная. На улице -4. Едем по лэп. Либо справится сам, либо мы его вытащим банально. Это Володя. Конечно же, он выйдет сам, чтобы Володя не вытащил свой квадрик. Вон он на плечах вынесет. Думаю, что мы, когда выезжаем, пьем. Нет, мы просто в сложных погодных условиях чиним технику. Хвастаешься перчатками, да? Да, мне матушка подарил на Новый год. Да. Любит тебя. Все сложно. Так, что, блядь, ну, я как бы на полном приводе за тобой еду. Не материте. А потом вообще будет трындец. Я на полном. Да, то есть ты вырываешь. Серый, я на полном еду, потому что у меня все, он просто глохнет. Ты видал сейчас, как меня вытаскивал на полном, как бы, да? Я уже вроде в луже сижу. вернулся, эти Да. А что ты, Володь, делаешь? У меня болт, я выкрутил эту вот блокировку Ну, в передаче. так. А закрутил болт, видимо, не очень надежно. Он от вибрации, чего, вылетел. Сейчас надо обратно ставить этот болт, который... Ну, знаешь, да, блокировка переключения, чтобы без тормозов включать. Серег, правда знаешь? Нет. Нет, ну так он так это... Вот товарищ едет, меня сейчас трясет весь квадрик, потому что он едет на заднем приводе, Но. он прям берет, рыхлит снег. Ну да. И квадрик, получается, буксует на этой, на Ну песке. да, на каше. И поэтому прыгает. У меня тоже прыгает. У меня прям он весь целиком. Ну да, смотри, красота какая. Ну да. Сейчас, если еще сейчас один снежок выпадет, то все, мы уже на квадрик практически. Ну вот мы как раз дорогу сейчас натопчем. Вот если Серега не будет своими огромными колесами рыть огромные колеи. Ну да. Ладно, сейчас отремонтируется, едем дальше. Это мне кажется, это тюнинг, это не ремонт. Тюнинг? Это что, тюнинг? Не, просто я заполюбал, что это чтобы... Короче, такие вот у нас приключения. Едем, буксуем. Погода замечательная. Часть коллектива уже ушла вперед. Но они либо нас дождутся, либо нас, либо мы их сами догоним. Осталось тут поставить на место все болты. Поехали все другой дорогой. Красавцы. Снежок-то какой сыпет, а? Лепота. Наш товарищ завалился мотоциклом. Да. А это кто там, Олег? Санек? Санек, да. Самый третий. Ладно, сейчас зайдем, посмотрим. Все повис конкретно. Вот так вот бывает, когда ты очень уверен и едешь первым. Обалдеть. Вот это дыра.
здесь очень глубоко. Все, выходит, выходит. Да, по колено, смотри. Ну, честно говоря, опасно. Очень глубокая яма сбоку. Ну давай, втыкай передачку. Давай, давай. Ушел. А вот наш паровозик. Паровозик, вперед! Паровозик — это когда есть локомотив. И когда есть вагончик. Вот наш локомотив. И вот наш вагончик. Ура! Ух, супер! Думаю, видео будет огонь. Все, пошел догонять. Володя, это кто так заехал? Он не знал, что там дорога дальше есть. Не понял. На обратном пути заберем. На обратном пути заберем. Ну, Слушай, ну такое ощущение, он с трамплина кому-то прыгал, да? Как так можно? проеду. Серег, у него был план, он должен был перелететь, да? Давай я туда проеду, назад тяжело. Двоих веселее будет вытаскивать, правда, Серег? Давай трос, я там тебя сейчас цепану. Серег, я согласен, двоих веселее вытаскивать. Так будет веселее. Видишь, ура! Короче, план такой. Сейчас заезжает туда второй квадр, мы потом вытаскиваем двоих. Все согласны? Нет. Я предлагаю оставлять. Я поснимаю. Стой, заберем. Не, он, смотрите, вон все смелый. Как вы думаете, в каком месте он застрянет? Не застрять, он просто не видит. А как лоб засандалит. Тарань его! Давай, давай! А ты что сидишь? Я камеру держу, давай, иди помогай. Да? Да, лайк. Ура! Ну вообще супер. Давай, кто следующий? Я сейчас... Я что ждал, Володь? Класс. Все, я... Да, я... Ты источник какой-то есть. Ну вот мы добрались до цели нашего путешествия. Это святой источник. Собственно, пойдем заправляться водой.
бригада. Такое вот замечательное место. Вот вы молодцы, емкости с собой взяли. Знаешь, куда едем? Ну да, я знал, чуть не взял, потому что я опоздал. Что? Так, ну и где находится это самое место? Серега, не был? Был, но все равно интересно. Молодой человек, вы без очереди пошли сюда. Ты должен, допустим, если ты за 2 года проехал, пробал. Только имя твое я в кармане ношу, никому не расскажу, не поведаю пыль. Пусть разум вечно твердит, что недостоин тебя, что слишком мало любя жизнь тебе подарить. И весь мир прахом разлетится, если ты ответишь нет, и вмиг навеки обратится лютой тьмою белый свет, и сердце пламенем пылает, освещая пустоту, в которой по тебе скучая я в беспамятстве бреду. И только имя твое леденцом за щекой одинокий путь мой скрасит долгой зимой. И вот я снова один, теперь уже навсегда, сам себе господин и покорный слуга. Слушай, а музыку кто-нибудь взял? Нет с собой, парни? Вов, музыку брал, нет? Музыку! Ну, ты брал ее, нет? Сейчас все сделает. Это выйдет, Ну, это не... Потом. Нет, это надо снимать как потом. Себе. Снова себе. Еще больше, больше, больше. Трогай, не трогай. Серега очень ревностно относится. Вот так вот. Красотон. Завидон. Куда ты слетал-то? О, музыка. Ура! Над крыльями заката вспыхнет яркой звездочкой мечта твоя. Только мы на Месяц Ну вот. вышел, Как вы там? летят звезды из глубин небес. Друг хороший, ты меня услышишь. Так. Слушай, по-моему, это не первый раз на видео у меня такая история. Я увидел сразу, типа случайно. Володь, ну, Так хотел сделать. Спиной. Это Не манит меня, брат. Манит меня. вечно не о том думаю. Олег, возьми им это головешку какую-нибудь хорошую прожарки и припали им там что-нибудь. За шиворот. За шиворот. Как это? Где? Как он называется? Не смотри, ты так неосторожен. А наоборот, вроде как я смотрел. А не хочешь подставить вот эту штуку и на нее облокотить? Деревяшку эту, которую... Серый. Тут же салафонку подставим и сожжем. А что не нравится, что ревнует. Салафонку. Он не слышит, не слышит. Ну ты подвинь ее поближе, он сразу отреагирует. Я ему говорю то же самое, Ром. Вот это тихий теплый вечер, мы с тобою не забудем никогда.
богатый, богатая смесь. Красные ночи, красные Застреваем все жестко. Это застрял Ромик. Я не знаю, как я на своей ЦФ еду. Включен полный привод. Снег лежит как пух. Ну еле едет вообще. Насыпало. Насыпало. Надо было быстрее уходить и не щепить. Затуху, короче, удалось. Теперь доехать до дома, самое главное. Все, иду. Иду, но вот выйду я. Или нет, неизвестно. Да я понял. Слушай, насыпало, да, как красиво? Да. Теперь до дома доехать надо. Ну что, да?